Всем привет! Недавно мы снимали видео о том, как ухаживать за своим гранульным камином каждый день. Оно было на латышском языке, и по многочисленным просьбам мы решили переснять его и на русском. Соответственно, начнем. Первое. Выключаем гранульный камин. Дожидаемся, пока пропадает любое пламя и останавливается вентилятор. Далее. Используя пылесос, продолжаем наш процесс. Первое. Пылесосом вычищаем всю пыль, которая находится в камере сгорания и в контейнере приема пепла. Также в горелке. Далее. Снимаем пламя-отбойник. Это вот эта пластинка из нержавеющей стали, на которой тоже собирается пепел и пыль. Счищаем все с нее. Далее. Берем ручку. У этой модели. У некоторых моделей есть кнопочка. И счищаем пыль, стряхиваем пыль с турбуляторов, которые находятся в теплообменнике выхлопных газов. Далее. При помощи пылесоса вычищаем то, что упало из теплообменника. Следующий этап. Выбираем горелку. И обязательно проверяем, чтобы отверстия для подачи воздуха были свободны и не были забиты никаким шлаком либо пеплом. Если это так, берем отверточку, любой другой предмет и прочищаем их, освобождаем, чтобы они были чистые. Далее. Пылесосом в отверстие, в которое вставляется горелка, и там же находится поджигательный элемент, тоже вычищаем всю пыль, чтобы пыль не попала в нагревательный элемент и он не вышел из строя. После всех этих операций возвращаем все обратно. Запускаем наш камин и наслаждаемся теплом. Всем прикольного отопительного сезона. Будьте здоровы и до встречи в магазинах Силтум Техника. Пока!